Почему здесь у нас все черное? То ли оно крашеное, то ли это сажа откуда-то идет. То есть вообще непонятно, что, куда и откуда. Сейчас будем все узнавать. Есть вот такая вот кирпичная труба. На головок посажен дымовой зонд. Сидит низко, как мы видим. Достаточно низко. Близость здания вот этого основного дома. Коньковая часть. Перепад по высоте очень большой. То есть труба стоит в зоне второго подпора. Раз.